Слушайте, тут. это опять с и Синт. Мы решили показать, как мы сдаем на права. Тут э, главное неудача. Да. Ничем. То будет вообще. Минус 100 тысяч просто так. А тут Выехать еще главное. Разрешимся все мешают снимать. Ладно, я буду аккуратно ехать. А то в прошлый раз разбился. Знаете, я уже далеко от автошколы ехал. Ну да. Аккуратно едешь, да? Не, на всю на полную скорость. Ты чё, с ума сошла? все с этой машинки. Ненавижу на права сдавать. Лучше сразу их купить. Так, куда там дальше ехать? А, вот. По да, красным значка. Да, я знаю. Я уже вижу тебя. Как ты меня видишь? Только что увидел. Так, И я вам друзья. говорю, когда вы имеете оружие, вы его купили. Лучше не выходите. Его из истратьте куда-нибудь. Не... Потому что если вы выйдете, то ваш пистолет пропадет. будет плохо. Очень. Это ты? А, нет, это какой-то индик. Уже да, не он, уже... За... Ой, сказал нет. свой классный индик. Слипер, он уже далеко. Чёрт, чёрт. Там вас не было, мы еще позбирали грибы, мы сбирали 100 тысяч больше, и поехали сюда. Если вы не знаете, пишите на да. GPS, там, э, не помню как, ну и найдите там, вроде бы, в развлечения, автошкола, Асфер, вроде бы. я не помню, ну там должна быть автошкола. Так, все, ты сказал, да. Еще нет? Да блин, еще, подожди. Еще самое главное, когда у вас нет прав, вы можете ездить только на скутерах, меликах и все. То, что не касается четырех колес. Квадроцикл. Не на мотоциклах нельзя. На мотоцикле вы тоже права нужны. И, кстати, зрители, простите, что ко мне все подходят, что-то спрашивают. Просто вот 31 декабря, ну сами понимаете, наверное. И знаете, я слипер, он, это новый человек, так сказать, на его канале. Ч ⁇ только родился, что ли? Я с ним только... Три дня назад познакомился. Да. О, а тогда мы так веселились. Ага, первый день вообще был прикольный, когда узнали, что подожди. Самый Подозли. первый день был смешный. Ну, когда особо, особенно когда узнали, что от грибов бывает передозировка. А мы тогда не грибы, а мы собирали. Вы меду собирали. Для этого уже тест закончится. Блин, я чуть не врезался. Мы где-то в один день можно или один выпуск, или два-три. Больше не помню. Минимум три. <с taxpayer> да. Максимум три. четыре. Не, максимум <laughs> девять. Вы успешно сдали на правах. Пожалуйста, припаркуйте а Да ну нафиг, я не буду припарковывать. Все равно он не ну, ставишь, где хочешь он про... ну, пропадет и станет место? А так, ты где, не а я, я еду, не уже почти что. Во, видел, я проехал. Видел, Молодец. видел. Молодец. Ну, Знаешь что, я уже... Я на сколько отрыва отъехал от тебя. Ну, Да это я потому что... А если я тебе шину пробью? Ты не сдохни, не, не надо. Пробьер. Пожалуйста. <связь> Пожалуйста, не надо. <связь> не буду. Лучше не надо, а то я тебя грибочки Типец. скормлю. Вообще-то у тебя нет. Уже продел. есть. Вот, видишь, видишь? Сейчас на правом. Я знаю. И сейчас в этот стол, ну, в эту штуку старанишься и все. Что пишет? Припаркуйте автомобиль. Сейчас, в, в, сейчас припаркую. А? ну э -э -э -э, что, не, не припарковывай, едем, не <с> а, да, едем. Ты что, поехали? Поехали. Okay. Ну ладно, всем пока, может потом еще продолжим выпуск уже третий в этот день. Ну, короче, еще раз говорю, подписывайтесь, ставьте пальцы вверх, если понравилось. Сегодня еще может быть э, это мой друг, он там э, незнакомый он как так сказать мой род. И, э, ну все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Э, если хотите, можете присоединиться к нам. Напишите в, ага. в комментариях, или хотите с нами снимать или нет. Ну ладно, давайте. Че, все, всем пока.